Ну, всегда приятно выигрывать на выезде, тем более у такой команды, как Полтава, я считаю, это команда одна из лучших на Украине, которая претендует на самые высокие места. Очень Первый просто. тайм э, мы играли лучше, второй. второй тайм играла команда Ворского лучше нас. Конечно, мы, я не думаю, что это неожиданность, потому что мы нацелены в этом сезоне на то, чтобы... Болельщиков радовать как можно чаще. Пометуя о прошлом сезоне серии неудач, поэтому делаем выводы из этого. Это не оправдание, это просто консультация фактов. Я знаю, если поднять статистику, после игр дома, э, удачных с такими командами, как Динамо Киев и Шахтер, следующая игру, как правило, команда проваливает. Тот эмоциональный подъем, который был у нас после той игры, и то. Движение, та игра, которая была э, с киевским «Динамо», конечно, это был сильный раздражитель. И, видимо, после этого, немножко мы не доработали, не настроив ребят с первых минут, что с, с «Карпатами» будет совсем другая игра. Теперь «Карпаты» на нас также будут настраиваться, как мы настраивались на киевское «Динамо», на «Шахтер». В тех играх, там, где заранее мы были аутсайдерами, а тут, видите, как получилось. И нас наказали, к сожалению, за грубейших ошибок в первом тайме наших игроков. Команды пропустил два мяча, уже потом тяжело было перестраиваться. Вроде бы во второй тайм забили быстрый гол и были, имели моменты. Во втором тайме, я думаю, мы показали ту игру, которая, во всяком случае, в последнее время у нас была дома. Но, к сожалению, то, что было упущено в первом тайме, мы не смогли сделать во втором. Корытько был, но он не нападающий же. Но он будет у нас пока он там же, видите, он и не там, и не там. Это тот футболист, которого я говорил, мы обсуждали его вопрос. Если, если он снизит свои аппетиты. Вы знаете, первый гол, когда мы забили, Кулаков остался вместо Ярмаша. Он должен был уже выполнять то, что должен Ярмаш. Он дал, позволил игроку сделать передачу, не казал никакого сопротивления. Он просто там присутствовал. Футболист не имеет права так делать. Первая ошибка. Те сделали передачу и потеряли Кузнецова, который один находился в скоплении двух игроков. И Далху, и Чесноков. Для защитников это хлеб. Один нападающий, за него кто-то должен отвечать. Если раньше Далку и, и Медведевым они, может, в возрасте стеснялись кого-то друг друга направить. Сейчас здесь Чесноков. Играй с ним. А ты страхуй, если ты не хочешь или ты не успеваешь. И будет с кого спросить. А так оказалось, что тот понадеялся, тот не подсказал. И в итоге оказался футболист в окружении двух футболистов. Это явно недоработка игроков центральной зоны. В, в большей степени я предъявлял претензии сейчас в конце и далку. Не можешь не успеешь, не успеваешь проиграть. Давай с молодого будем спрашивать.